Як швидко отримати гроші, позичити, попросити, подарувати або ж старий перевірний спосіб закласти ціну річ у ломбарда, потім її викупити, що зазвичай приносять у ломбарди, і чи справді це вигідно? Сніданок поцікавився, і що дізналися ми. 21-річний киянин Сергій постійний клієнт ломбардів. Зазвичай хлопець приносить під заставу мобільний телефон. Він переконаний, ломбард зручний, а головне швидкий спосіб отримати гроші. Ти заходиш, даєш документ, створеш паспорт ідентифікаційний і отримаєш гроші одразу. Як правило, Сергій позичає гроші на щоденні витрати. Сходити на ринок, сходити саме ще, куди-небудь на якийсь подарунок, подарок, ну дім Нужно директор з маркетингу міжнародної мережі ломбардів Віталій Соловйов каже: українці позичають гроші не тільки на побутові потреби, от покупок їди, продуктів одежди до там якого-небудь там форс-мажорного случая виходу із строя важної битової техніки, яку необхідно срочно купити. На другому місці пожалуй це погашення кредитів банківських. на третє місці – обучення, обучення ну, дітей там, і так далі. Чити максимальну суму під заставу, каже спеціаліст. Часто закладають сучасні гаджети або ювелірні вироби. Але оцінщику ломбарді завжди пропонує за товар половину вартості. Там обручальне кольцо, допустим, Ну от, а, стоїть за грам 450 гривень. Ну предположим, да то в ломбардах за нього можна получить сьогодні 250 гривень. А все тому, що вартість будь-якого товару в магазині включає оренду приміщення, зарплату продавців і рекламу бренда. А ломбард оцінює реальну вартість. Також отримати термінові гроші можна за побутову та офісну техніку, столове срібло, годинники відомих світових брендів, будівельні інструменти. А ось одяг взуття запчастини від машин приймають не всюди. Зброю закладати заборонено. Скільки коштують швидкі гроші згідно із законом? Де знайти речі, які не були викуплені вчасно, і як правильно обрати ломбард, щоб не потрапити у фінансову халепу? Виталий Соловьев, директор с маркетингу международной моражи Ломбарди в нашей студии. И сейчас мы как раз про ломбард с вами поговорим. Доброе утро. Доброе утро. Доброе утро. Доброе утро. А, первый вопрос. Действительно ли сейчас, по крайней мере, входит такая информация, что украинцы стали больше пользоваться услугами ломбардов в связи с непростой экономической ситуацией? Правда ли это, скажите, пожалуйста? Да, абсолютно верно. В 2014 год действительно показывает, что экономическое состояние страны, в том числе, влияет на то, что вот с марта месяца. С февраля, с марта месяца увеличилось количество клиентов обращений и объем выданных займов. Расскажите тогда, как правильно выбирать ломбард, чтобы не попасть мошенникам в руку. Я рекомендую, по крайней мере, ну, потратить там несколько минут времени, зайти в интернет, посмотреть, насколько публичен ломбард, насколько у него актуальная информация на официальном сайте вот насколько есть вся контактная информация горячая линия поддержка разнообразная уровень развития сети да хочу сразу как бы заметить что есть стереотип что собрать вещи из ломбарда сложно или будет сложно в украине это абсолютно не так Опять С боями. Опять же, потому что украинские ломбарды настроены и работают по принципу банка, по принципу финансового учреждения. Кредит, ну, по поводу uh -huh. выдаются кредит и в расчете на то, что клиент вернет кредит. Uh -huh. Поэтому есть договор. Клиент во время действия договора может спокойно распоряжаться деньгами. В день завершения договора нужно его Прийти погасить или пролонгировать, то есть соплатить только процент и получить эти деньги опять на тот же самый срок. А мы говорим о каком сроке? Это обговаривается при. Обычно это до 30 дней. До 30 дней. Аша, а. я не успел забрать, например, свое там, кольцо или какую-нибудь семейную реликвию в течение 30 дней, дней пришел э через 35 дней. Э какая вероятность, что эту вещь уже куда-то а. не, например, куда девают вещи, а. которые, например, остаются в залоге? Расскажите, пожалуйста. А, значит, после окончания срока действия договора а. э обычно. В принципе, есть ну, разные условия на рынке, но от 5 до 15 дней изделие еще будет храниться на отделение того или иного mm -hmm. ломбарда. Вот. Опять же, это все предусмотрено договорными отношениями, там есть об этом mm -hmm. Об этом предупреждают. Да. А дальше а, Ежели даже и этот срок э, нарушен, э, и клиент э, сам говорит о том, что он не придет, и ждать его без, ну, нет mm -hmm. смысла mm -hmm. и так далее, то изделие действительно инкассируется. То есть ломбард... Говоря юридическими терминами, обращает взыскание на это изделие и получает его в реализацию. И может реализовать, если это ювелирное изделие, изделие деформированное, лом, поломанное, какое-либо ну, неинтересное для дальнейшей продажи, то эти изделия отправляются в Национальный банк, в государственную сокровищницу и в будущем пополняют государственные золотовалютные резервы. Uh -huh. вот. Все остальное, то, что м, пригодно к возможной дальнейшей продаже, э, отдается на реализацию третьим лицам. И да. уже последнее, э, в двух словах, если прошло 30 дней, прошло с тем еще 15 дней, уже точно этот, э, например, это кольцо, да, назовем да, его, э, уже отдано третьим лицам, я его очень хочу получить. Могу я получить информацию об этих третьих лицах, где я могу найти свое кольцо, или это уже да, конечно, информация? Э, то есть, если изделие, по крайней мере, не отправлено в сплавку, да, допустим, или там uh -huh. Национальный банк, как я сказал, то есть и оно уже ну, явно потеряло вид, и его не вернешь, то все остальное можно узнать, в каком магазине. А, и найти. Через какую сеть реализуется mm -hmm. там, да. Возможно, она реализуется в самом ломбарде. Имеется в виду, если у ломбарда есть на торговый патент, некоторые оформляют mm -hmm. это. Mm -hmm. и так далее. Спасибо, все понятно. Спасибо. А, Виталий Соловьев, директор с маркетингу международной мережи Ломбарди, ответил на наши запытания. А с недавно открываем.